Наша Зиночка научилась свистеть. Всего лишь в 7 месяцев мы умеем свистеть. Дудочку. Ну-ка. Ну-ка, ду-ду-ду. Свисти. Ну давай, девочка моя, как ты мне свистела. А мама будет смеяться. Ну давай. Ой, ты моя умничка. А сама держи. Сама подержи Шурочку. Дудочку держи сама. Ну сама подержи, Дудочка, мама будет смеяться. Ой, ты маленький, ну свистуника еще. Свистунися. Ой, умничка. Ну что ты влюбилась, трубочку? Ну давай еще. Давай еще. Давай, держи трубочку. Как Зиночка свистит. Как Зиночка свистит. Никто так не умеет. Никто так не умеет свистеть. Дяй. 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 Вот такая у нас Дудочка, вот как мы с ней играем. Я зелем маме. Не ходит, ничего делать, ничего не ходит. Ну давай трубочку свистни. Трубочку. Моя любовь. Трубочку. Свистни. Ду-ду-ду-ду-дудочка, ду-ду-ду-ду-ду. Свистни, мой котенький. Ой, Зюзенький, мой котеночек. Ой, давай, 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 давай. Сигалетка. Свистит прям фу-фу, говорит, да? Фу-фу. Фу-фу. Свистни, свистни, моя маленькая свистунулька. Свистунулька. Юрка, свистеньки. Ой, умничка. Фу. Фу. Ну-ка, давай-ка так свистни, свистни, свистни. Давай. Дудочка, Дудочка. Дудочка. Фу. Фу. Молодец, давай, давай. Давай, свисти. Ой, молодец. Ой, ты ладно, хватит, потом научимся.